И вот вечереет. У меня камин удался сегодня. Завтрак тоже разморозил кашку. Сейчас чаек готовим. И камин, смотрите, какой прекрасный абхазский камин. Вечереет на улице уж. Вечер, закат ушел в ту сторону. Здесь у нас палатка. Река течет, Улуздень. Снежок иногда пролетает местами. И абхазский камин, самое главное. Уютный абхазский камин января. Снежный камин. В снежинках. Искринках, снежинках. Поближе. Приблизимся. И здесь уже тепло, жара каминная. Прям жарит камин. Всем привет.